знает, наверное, кто смотрит мой канал, что мой автодом проектировался для летних поездок, для летних путешествий. То есть зимой я не планировал на нем ездить, и он у меня вот зимой стоит. Один раз в декабре я езжу на нем, и как бы вот до апреля месяца он стоит. В общем, возник вопрос, а можно ли на моем автобусе ехать зимой? Ехать зимой и ночевать в поле, не имея 220 вольт. То есть его нужно как-то обогревать. Поскольку сейчас вот такая погода, минус 6, я решил испытать газовый обогреватель. У меня есть газовый каминчик, давно-давно купленный. И вот я решил попробовать, можно ли будет им натопить автобус. Ну, то, что им можно будет натопить, это понятно. У меня 2 квадратных метра всего. То есть там газовый камин, естественно, он натопит. Там Ташкент будет. Вот, дело не в этом, а дело в том, я хочу посмотреть, как быстро он натопит и какой расход газа будет, то есть насколько хватит этого баллона. Баллонов у меня тоже куча разных. И мне тут товарищ подогнал, спасибо, Рома, баллон большой, который можно заправлять газом с заправки. С газовой заправки, как машину с этим, с переходничком. Что очень выгодно, потому что когда меняешь эти баллоны для гриля, ну вот у меня 5-килограммовый баллончик, сейчас в Эстонии его поменять стоит 15 евро за 5 килограмм газа. Сколько там литров? 10, даже, наверное, поменьше, 8. Вот, ну, в общем, дорого. А на заправке у нас газ стоит сейчас где-то 85 центов, по-моему, для машины заправлять. То есть, ну, это получается в 2 раза дешевле. В общем, эксперимент с газовым отоплением моего автодома. На улице сейчас минус 6. И я поставлю камин, включу его на полную и посмотрю за час, насколько он нагреет и сколько газа уйдет. Итого, температура сейчас минус 9, минус 8,8 и время час. О, очень удачно. На час можно засечь. Вот такой каминчик. У него 3 секции. Их можно зажигать, ну, по очереди 1, 2 и все 3 вместе взятые. И вот такой газовый баллон для газового гриля. 5-килограммовый. Я его взвесил. 12,5 килограмм. Сейчас он не полный. Вот, и посмотрим на полной мощности, сколько за час газа он возьмет. Чтобы немножко была вентиляция, я попробую открыть люк. О, получилось. Хотя он весь снегом заваленный там сверху. Шторку задернем. Итак, время час, ну, 5 минут и минус 5 уже, да, вот он тут 2 минутки погорел, ладно. Посмотрим, что будет через час. Итак, что мы умеем? 24 градуса, 26 показывает датчик, но датчик у меня здесь рядом. Не знаю, почему такая разница, ну, неважно. 24 градуса, час времени прошел. От минус 8 он нагрел за час на 24 на полном этом ходу. Потолок над камином не горячий. Тут, конечно, душновато, потому что был открыт только люк. Вытяжка, так сказать, притока не было. Но если было бы открыто окно, чуть-чуть щелочка, то воздух был бы нормальный.
А в общем-то, я очень доволен результатом, честно говоря. За часик он накочегарил сразу так. И если дальше, допустим, здесь находиться, то, естественно, его нужно ставить на самый минимум, то есть ему же дальше не нужно нагревать, и нужно просто поддерживать эту температуру. И, ну вот интересно, сколько газа он съел за этот час. Сейчас пойду померяю. В общем, взвесил я баллон. 300 грамм газа за час он съел на полной мощности, когда 3 комфортки горели. 300 грамм, баллон 5-килограммовый, соответственно, за ночь он съел бы 3 килограмма. Ну, полбаллона. А учитывая, что это сейчас он просто нагревал от минус 8, а дальше ему нужно будет только поддерживать, то есть можно одну комфорочку включать, то расход будет меньше, ну, не знаю, ну, пускай будет 150 грамм. То есть этого баллона за 10 часов за ночь 1,5 литра. Днем, допустим, там погасили, ушли гулять, потом вернулись, опять затопили. Ну, в принципе, на двое суток этого баллона вполне должно хватать, чтобы на двое суток житья в автобусе, когда ты стоишь и когда нет другого отопления. В принципе, не так плохо. Эта тема, в общем-то, вполне может быть. Вполне может быть. Вот такие вот новости по моему автодому. Всем удачи и увидимся на дорогах, может быть, зимой. Пока.